Дорогие друзья, всем большой привет! Вы находитесь на канале Удачные песни, и сегодня я начинаю преобразование на своей даче, то есть внутри. У меня здесь получается вот такая комнатка. Я уже ее очистил как мог. Вот здесь у нас еще всякие штучки-дрючки. Вот. Перенес все в одно место. И получается у меня комната 12 квадратных метров. Я хочу из нее сделать, ну, скажем так, более-менее приличное помещение, утеплить, привести в божеский вид. Здесь у меня самое главное — это полы. Я буду их утеплять. Вот окошко здесь. Возможно, вставлю какое-то бэушное, метр 15 на метр 15. Ну и в общем, короче говоря, постараюсь как-то навести порядок здесь, потому что все в очень неприглядном виде. И я подумал, что пока речь о том, чтобы сносить этот домик, еще не идет, и я здесь хочу сделать утепленное помещение, чтобы можно было здесь спокойно находиться, работать и приятно проводить время. Ну что же, сегодня 12 декабря, приступим. Подошел к концу третий рабочий день, и вот что у меня в результате получилось. Вот такая красота. Вот. Все отлично. Легло неплохо. Конечно, здесь есть неровности, но после того, как я покрашу, все это сравняется, будет достаточно неплохо. Вот как это все выглядит. Завершил я пол. Итак, друзья, итог 9-дневной, ну или, так сказать, 9-вечерней работы — это то, что фактически стены обшиты все, пол сделан. Вот. Все утеплено, насколько это возможно, конечно, было сделать. Здесь у меня небольшой кусочек остался, но тут проводка. Вот здесь я уже потом все это буду, когда буду зашивать. Сделал я просчеты. Получается, что наиболее выгодно мне купить плиты ОСБ 9-миллиметровые. Они там получаются по 590 рублей. 2,5 метра в высоту и метр 250 ширина у них. И всеми этими плитами ОСБшными сделать стены. А уже потом буду заниматься конкретно потолком, потому что потолок буду делать уже после того, как зашью все стены. Друзья, сегодня третий день внутренней отделки помещения плитами ОСБ. Вот. Я приготовил себе рабочее место. Ну, навел здесь порядок, потому что мне так очень нравится работать. Вот, приготовил вот этот вот уголочек. Ну, посмотрим, сколько сегодня успею. И начну свой рабочий день с ароматного кофе Якобс. Но не волнуйтесь, это не реклама, просто у меня под рукой другого не было. Вот. Сегодня буду максимально делать вот здесь. Красоту наводить, потому что уже появляется в помещении уют, уже становится приятно. Как говорится, ремонт, даже небольшой, своими силами, он все-таки несет в себе позитив, чего я желаю всем. Удачи еще, к тому же, и здоровья. Друзья, ну, я просто пою, потому что, в принципе, работа у меня спорится сегодня. Закончился третий мой рабочий день, когда я делаю вот эту вот красоту. И, в принципе, я доволен, потому что все у меня получилось. Конечно, есть косячки небольшие, но, в общем-то, неплохо. Сразу видно, вот, смотрите, в углу потолок, насколько кривой, потому что здесь у меня все выставлено по, так сказать, по уровню. Вот. И, в принципе, здесь тоже вот неплохо. Начинаю подшивать вот эти вот уголки.
Ну, это уже такая работа ювелирная. Но, в общем-то, сегодня у меня все, считаю, получилось. Остается не так много. Я думаю, что еще один рабочий день для завершения всех нюансов. В общем, всем всего хорошего. 4-й день внутренней отделки подошел к концу. Вот смотрите, что у меня получилось. Практически все я закончил. Столб сделал. Самое трудное было. Единственное, что вот здесь, конечно, я не подшил еще. Вот, но уже сегодня времени нету. Просто уже устал. Но самое основное, то, что я хотел, это вот этот вот столб, конечно, сделал. Смотрите, как смотрится. Совершенно другая история, конечно же. Здесь внутренне сделал. Вот, все. Ну, практически все под уровень. Достаточно неплохо смотрится. Вот, и здесь еще остался маленький кусочек подшить, и все. В принципе, завтра начну заниматься потолком. Вот, а это потихонечку доделаю. Ну, я доволен. Итак, друзья, итог нашей работы по потолку. Все достаточно ровно, неплохо легло. Конечно, мой вывод однозначный. С помощником гораздо это быстрее, удобнее, легче, проще. Но все равно моя методика крепления, вот раз угол я крепил лист, второй это один лист. Вот здесь вот получается 3 прихвата. В принципе, очень удобно. Ну и, соответственно, если еще кто-то поддерживает, вообще получается неплохо. Итак, потолочные работы закончили. Остается, как говорится, отделка у меня, уголки, все эти дела, покраска пола. И, по крайней мере, все в черновую сделано. Но я даже скажу, в этом виде мне очень нравится. Достаточно все неплохо получилось. Скажем так, лучше, чем я ожидал. И главное, что человек всегда хочет все лучше и лучше, красивее и красивее. Вот эти двери я сейчас тоже обобью, утеплю их и сделаю их вот в такой вот, как говорится, окраске, в таком вот варианте. Делаю дверь. Вот такая получается у меня красота. Уже я ее утеплил, все сделал. И сейчас делаю так называемые вот такие, ну, наличниками их не назовешь, но вот такие штуки, чтобы, как говорится, более-менее все это было цельно. Понятно, что дверь у меня там кривая, совсем есть расходничок один. Ну, уголком там я все закрою, будет хорошо. И, соответственно, вот сюда сейчас тоже буду все это хозяйство делать, потому что так оно как бы монолитно получается. Вот сюда уголочек пойдет, красиво все это закроет. Вот, соответственно, вверху. И получится вот такая у меня цельная картина. Ну что же, полы у меня высохли. Вот. И получается, что выглядят они вот таким вот образом. Как получился такой застаренный вариант. Хотя я 2 раза красил. И мне казалось, что все будет идеально. Ну вот как здесь. То есть я имею в виду, что все будет, краска будет покрывать, ну, скажем так, таким одинаковым ровным слоем. Но на самом деле этого не получилось. Получилось вот так, как получилось. То есть получается такой, как некий застаренный вариант. Ну, в общем-то, скажем прямо, мне это подходит. По большому счету, 2-й раз, точнее 3-й раз я уже красить ничего не буду. Потом, если захочу, летом еще буду там покрасить. А сейчас этого мне будет достаточно. На улице у нас сейчас минус 14 градусов. Здесь я поставил вот этот вот приборчик. И, грубо говоря, за где-то часа за 4, пока я выходил, он здесь оставался. У меня температура с минус 16 поднялась до плюс 7, да? Плюс 7, но это возле окна. Плюс 7 на самом деле вот здесь теплее гораздо, то есть около 10. И то я его не на полную катушку включил, он у меня на 2-м делении стоит, а всего их 3. Вот, поэтому, в принципе, сегодня буду заниматься тем, что буду делать вот здесь уголки, пока у меня есть время. Ну и, соответственно, уже, так сказать, такие украшательные работы.
12 часов ночи. Вот. Уголки готовы. Здесь. Конечно, косячки есть, не без этого. Но, в принципе, вот, потолочный уголок, в общем-то, смотрится более-менее ничего. Конечно, есть косячки, я их вижу прекрасно, знаю о них. Но, в принципе, для первого раза, я думаю, в общем-то, неплохо. Вот здесь уголочки положил. Вот, посмотрите. Вот. Уголочек здесь красиво лег, как положено. Здесь у меня уголочки, ну тут еще немножко не доделал. Вот здесь уголки пошли. Вот этот угол пока еще не сделан, остался у меня один. Вот потолочек. Для начинающего, так сказать, строителя-ремонтика, ну не то чтобы начинающего, но человека, который это делал впервые в своей жизни по факту. Вот. Я считаю, что получилось в принципе неплохо. В принципе неплохо. Вот, значит, остался момент с окнами. Ну, естественно, окна я буду менять уже весной. Куплю, скорее всего, вот сюда бэушное окно. А на эту сторону куплю, как говорится, окно, ну, нормальное, хорошее, чтобы открывалось, чтобы был свет. Не смотрите и не пугайтесь, что черные шторы, это у нас определенная цель. Комната у меня поделена на две части. Вот таким образом мы ее поделили. Справа, вот здесь, вот в этой части, будет, скажем так, зона декора. Потому что жена у меня занимается декором, оформлениями свадьбы. И, соответственно, здесь я тоже буду использовать. Это вот мы не просто так повесили черную ткань. Это для своих нужд. И вот здесь, в этой стороне, я организовал для себя место под студию звукозаписи, которая сейчас у меня находится дома. Ну, вот здесь теперь будет находиться она. И я думаю, что здесь мне будет очень удобно работать, потому что я не буду никому мешать, ни соседям, как говорится, ни друзьям, вот, ни собственным родным. И спокойно буду заниматься творчеством, как говорится, даст Бог. Итак, друзья, я вхожу в комнату, которая уже преобразована. Вот посмотрите, здесь коврик уже у меня лежит. Прошу обратить ваше внимание, появляется у нас уют. Вот, как говорится, такая красота, что было и что, собственно, стало. Здесь у меня картины, которые дома не поместились, я их сюда отнес. Вот вторая часть комнаты. Здесь вот столик, который раскладывается, откидывается. Вот. Вот такая красота получилась в итоге. И еще единственный момент, который мне остался, это вот этот шнур сделать вот сюда. И в принципе все. Так что, уважаемые друзья, вот есть возможность у вас сравнить то, что было, то, что стало. Сейчас у нас на улице +3. У меня, благодаря вот этому приборчику и, соответственно, утеплительному процессу, ровно через час здесь будет порядка 12 градусов. Через 2 часа 15-17 и, соответственно, через 3 часа где-то уже будем приближаться к 20-ке. В принципе, достаточно комфортная температура для того, чтобы работать. Ну вот, собственно, я. Всем большой привет. Результатом работы я доволен, уважаемые гости. Чего, как говорится, и всем желаю. Преобразуйте ваше пространство. В принципе, я это сделал недорого. Цену выложу чуть-чуть попозже.